Обои или окраска? Сегодня я развею ваши стереотипы о том, что поклейка обоев, а именно комплекс работ, стоит дешевле, чем с окраской. Перед вами обои бренда Андреа Росси. Данные обои очень тонкие и в нанесении на поверхность стены требуют качественной подготовленной поверхности и ровных рук. Качественная подготовленная поверхность я подразумеваю в сравнении с окраской такая же, как и окраска. Весь комплекс работ такой же, как по окраске. А вот нанесение этих обоев стоит дороже, чем два слоя окрашенной поверхности. Вот и выбирайте, обои или окраска.